Компьютер есть? Велосипед, молодцы. Мать есть? Папа молодец какой, смотрите. В забавном образе на импровизированной сцене отец семейства Каратаевых. Публика в восторге, а супруга и двое детей одновременно с весельем угадывают скрытые в телодвижениях папы слова. За отличную способность объясняться языком тела Александра признают лучшим пантомимщиком. Довольный обладатель титула радостно заявляет, что время проведено не зря. Вообще улетно, супер, просто мы довольны, как слон. Как слон. Для себя и для детей, и для окружающих это, мне кажется, это интереснее, чем... Сидеть дома, Да. Так что всех зовем на такие мероприятия. Дождевой червь, как он есть, в исполнении школьницы Алины Сахаудиновой. За выступление без комплексов и точные невербальные объяснения девочки присвоили звание лучшей пантомимщицы среди женской половины участников. Всего их 24, разбиты на 6 команд. На одной волне дети, молодежь и люди семейные. Мы эти игры дома играем, то есть у нас в семейном кругу мы какие-то части, либо крокодил, там, либо рисовалки, то есть дома мы уже это делаем, но дома же это узкий круг, а здесь-то уже как бы... Показать, что умеешь. Да, и это гораздо тяжелее, когда либо ты среди родственников, либо ты уже на публику, это серьезное прям испытание. У пантомимических игр нет возраста. На этом особенно акцентирует внимание руководство молодежной общественной организации «Активист». Есть такой стереотип, что раз это игры, значит это для детей. Нет. Что касается интеллектуальных игр, пантомимических игр, специально делаю акцент на слове игры, это не только для детей. Это для любого контингента населения, для любого возраста. Просто надо прийти. Турнир по пантомимическим играм активисты организуют в Пытьяхе уже второй раз. Помогает им Екатерина Азанова, автор и руководитель этого развлекательного окружного проекта. На сей раз ведущая включила в соревнования новые забавные испытания на сообразительность. Хотелось бы играть в такие игры каждый день и веселиться. Спустя 2 часа позитивного времяпрепровождения организаторы отметили лучших игроков. 3-е место заняла команда «Доброходы» семьи Каратаевых. На 2-м – лидеры прошлого турнира – молодежная группа «Бобро». А победителями стали одни из новичков – команда «Девчонки». Всем, кто еще не знаком с пантомимическими играми, организация «Активист» предлагает присоединяться, не жалея времени на собственный отдых. К примеру, в Ханты-Мансийске этот вид развлечения уже имеет внушительное число поклонников. Что кричим? Что привет всем городу Ханты-Мансийску, там не знаю. Привет! Лилия Матиенко, Алексей Рудич, телекомпания «Пытьях Информ».